где играет Гуд. Ну, вот такая ситуация. Ну, понимаете, тоже так интересный вопрос. Вот Гаркун, ну, мы его откуда взяли? Там, с премьер-лиги или еще где-то он там играл в Англии, в Италии, и наш клуб Славутич, это есть там, где-то ну, на уровне там Арсенала лондонского, там, или Челси, еще чего-то. Мы такого ждем от наших футболистов и от э, этой команды, которой... Год только скоро будет. Ну, понимаете, я в тот раз говорил, не надо сильно поднимать так высоко эту планку. Надо реально смотреть на вещи. Надо смотреть на вещи, как у нас в городе вообще футбол. Развит он или не развит. У нас ни одной команды первенства области нет, которая играет на первенство области. По первой группе, да? Ну, выше сейчас. Ни одной команды. Это 300 тысяч населения. У нас что? Есть у детей условия такие, что мы можем оттуда кадры какие-то, чекать? Нет. А мы хотим, чтобы эта команда вот сегодня Игорь Кун тот тоже там. Или завтра будет там глобам не такой, там еще кто-то не такой. Ну, и, и я только за «Май, май, И должны еще спасибо говорить, что такая команда есть на сегодняшний день. Хотя мы сегодня проиграли, ну... Это есть неудовлетворение результата. Ну, кто-то выигрывает, кто-то проигрывает.